Так. Смотрим. Качество изготовления, конечно, удручающее. Вот так. Крепкий такой. Так, вот эта штука вот так вот снимается. Угу. Так, вот эта штука оттуда как-то вытаскивается, моется, вставляется. Так, вот так вот сюда Не попал в пазик. Ага. заводится и защелкивается. Высыпать, в принципе, мусор можно и так. Оп. Прикольно, удобно. И защелкиваешь. Так. Это насаживается Подожди, ты на палочку, наверное. А, можно его так вот короче. сюда, можно так, да. А палочка защелкивается вот сюда. Щелк. И вот здесь вот так вот. Здесь вот так вот. О, щелк. Все. Вот такой он пылесос. Ну, как бы просто собираются. А давай включим, как он будет. Сейчас включим. Провод. Очень даже длинный, в принципе. Бадым-бадым-бадым. Ой, Евровилка, кстати, а то я там на видео смотрел эти самые переходник какой-то там вставлять Не надо. А здесь что обычно Евровилка. Все. А, кстати, да. Щетка самая простая. Никаких тебе ворсинок, ничего. Против Колесико. шерсти не подойдет. Колесико, резинка и такая вот. Ну, нормально такая. Давай, включай, Он послушаем. шумный, говорят, вообще жесть. Ну-ка.